двоечками, наверное. Движение, Рома. Ром, давай работай, не стой. Двоечками отвечай. Рома, пойдет надо. Рома, двоечками, Рома. Давай, Рома. Давай, Рома, пошел, работай. Движение. Подай. Давай, Рома, сам. Прошу, еще, Рома. Вот, еще. Ром, поточнее, попадай. Давай, концовка. Работай. Ром, такие броски, как бревно. Рома, двоечками. Давай сам, Рома. Не попадает, Рома, знаешь. Молодец. Красным углом отдыхает Соболев Илья, боксер 2009 года рождения, 2 года занимается боксом. За время занятий боксом провел в ринге 2 боя, одержал победы. Тренируется под руководством Кузьменко Руслана Олеговича, который секундирует его в углу джинсов, а не в спортивной форме. В синем углу отдыхает Чехалин Роман. Он также 2009 года рождения, проводит первый бой в ринге, тренируется под руководством Серебрякова Руслана Александровича. Лучшего. Ром, ручки выше. Хорошо. Рома, оттянись двоечку, Рома, движение опять. Рома, бить! Двоечки, Рома, хорошо. Наклоняйся, хорошо, еще. Движение, Рома. Еще! Бей, не стой! Еще. Рома, сам не смотри никуда! Что ты по сторонам смотришь? Давай, Рома, бей. Бей! Рома, давай концовку! Давай, Рома! Наклоняйся, Рома, выше. Еще! Давай! Давай, еще! Рома, еще! Давай! Сам! Рома, бей. А что был? Бах ударил. А зачем еще ударил? А, это не нокдаун, да? Вдруг как нокдаун запишем. К выходу времени приготовится 9-й паре боксеров. Цветков Кирилл, челленджер, Крючков Дмитрий, Дубна. Рома, давай, не помогай. Что такое? Кирилл, ты кто только не давай, По единогласному решению судей победу в этом бою одержал боксер с синего угла Воробьев Егор. Чехалин Роман, виноват. Сначала меня Русланом обозвал, теперь... Как надо сделать?